Камин работает час. Такое горение. Какая красота. Кирпич еще не нагрелся. Он начнет прогреваться к окончанию протопки. И потом будет 12 часов отдавать мягкое тепло. Камин. У меня в комнате еще незаконченная отделочная работа. Скоро мы будем делать штукатурные работы. Моя комната, спальня, второй этаж. И вот работает камин. Этот дымоход идет с первого этажа. Там у меня стоят еще две печки. Банные и еще одна печка. Красота. На огонь можно смотреть и смотреть. Печка именно была спроектирована вот под это помещение, чтобы оно было достаточно, необходимо и достаточно, без всяких перетопов, чтобы было не душно. Именно площадь вот этой печки, которая отдает тепло, чтобы оно было соответствовало вот этому помещению. И оно так и есть, оно так и работает. Здорово. Сегодня будет очень приятное тепло.